Так, время 5. Я обозреваю охуительные тени на калаше CSGO. Достаем калаш. Вроде бы нормальный, да. Сланец, да. Встаем в тени, если да. Какой-то, да, он. Вот стоим в тени. Видно, думаю. Выходим из тени. Ну, типа, ну, не знаю, что сказать. Калашик побелел. Почему бы и нет? При зажиме то же самое. Но ему все равно, типа, он своей жизнью живет. Обратно в тени он нормальный. Оп, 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 оп. CSGO. Классно. Круто.